Здравствуйте, меня зовут Петр. Я активист громадской организации «Схидный корпус». А сегодня ночью произошел инцидент. Где-то около 4 утра я проснулся от шороха на улице. И в окно свое увидел, что горит мой автомобиль. Выскочил на улицу. Здесь уже были работники пожарной службы. Они начали активно это все тушить. Мое мнение такое, что это было сделано людьми, которые уже на протяжении долгого времени выступают против Украины и против всего, что связано с патриотами, с волонтерами. Они всячески пытаются подорвать наш дух, нашу волю. Но хочу сказать, что этим поджогом и нас не запугать. Автомобиль мы обязательно отремонтируем. Эти автомобили идут в зону АТО. Свою функцию она будет выполнять. Милиция, не разобравшись, даже еще машина горела, они уже сказали, что это замка. И также и пожарники. Хотел бы попросить людей неравнодушных, которые могут помочь нам восстановить автомобиль, связаться с нами, ну и предложить, может, какую-то свою помощь. Будем благодарны. Слава Украине! Олег Ширяев, командир спецподразделения «Схидный корпус». Ну, в данный момент вот приехали посмотреть, сгорело или подожгли машину нашего товарища, который занимается волонтерством, помогает нашей организации, громадской нашему подразделению помогают. Они тоже молодцы, ребята, тренируются. Ну вот, такой совершен акт вандализма. Никакие угрозы, ну, они нас не устрашат просто. Но на сегодняшний момент я хочу сказать следующее, то есть нам конкретно никто не угрожает. Ну и мы как воины воспринимаем любые угрозы, ну как плюс больше, а не минус.